Ви знаєте, з ними, напевно, все-таки соглашусь. Бо от що більше всього обспокоїть Росію? Що весь мір її як то неправильно восприймає, от вона і робить все від неї зависяще, щоб ну хоч як то цю прикрісті справи? Ті, що неї дійсно виходить. Тому я отак от вам даже скажу, як всі грядущі покоління будуть її восприймати. Як таке, ну, тільки це рясне, вонюче пятно на глобусі, яке вокруг себе ще питається все і згадить і замазать. Занимается этим не покладаючи рук. Фу. После крушения танкера в Керченском проливе мазут загрязнил десятки километров побережья Черного моря. Пострадали птицы и дельфины. Около 50 километров побережья Черного моря в Краснодарском крае оказалось загрязнено из-за разлива нефтепродуктов, произошедшего после крушения двух танкеров в Керченском проливе 15 декабря. Как заявил 19 декабря президент РФ Владимир Путин, из танкеров вытекло почти 40% мазута, то есть более 3000 тонн. Из-за разлива нефтепродуктов в Анапе, поселке Веселовка и станице Благовещенская действует режим ну тут, конечно, сложно найти какую-то хорошую новость, есть такая только условно хорошая, что вот эта вся гадость, которую они накоили, она вся в основном им же и попала. Но все рыбы, птицы, весь животный мир Черного моря, ну, это не их собственность. А они все пострадали, потому что они каким-то образом от них зависимы. Но ты спробуй сейчас спиды России это объясни. Она будет делать квадратные глаза и скажет, так, подожди, так а мы-то тут при чем? А что это мы должны от этого все убирать? Там что больше всех надо? Она по мазуте. Как люди чистят берег и отказываются признавать катастрофу. После крушения танкеров в волганев 212 и волганев 239 3700 тонн мазута оказалось в море. Течение вынесло нефтяную жижу на берег в 100 километрах от места аварии. Прямо на пляже самого известного детского курорта России – Анапы. О нехватке техники, вездесущем мазуте, самоорганизации тысяч волонтеров, работе властей и жителях Анапы, которые не хотят признавать катастрофу, рассказывает шеф-редактор раздела «Устойчивое развитие» Наталья Парамонова, побывавшая на месте событий. А что, подожди, что тут? Где-то какая-то катастрофа? А, чё -а что Россия про это ничего не знает? Нет, где-то, может, что-то там как-то так трошки и случилось. Даже сам Путин лично про это, ну, там, разочек своим печальным рылом вспомнил. Ну, на этом все, что, еще хотела. Проблема иссякла. Иначе бы Россия там такую активность сейчас развела. А так оно и, ну, вот это все неинтересно. У нее есть там проблемы поважнее. Анапа. Мазутный апокалипсис. Власти перестали скрывать катастрофу. Работы по очистке Черноморского побережья продолжаются. И к сегодняшнему дню власти перестали скрывать масштабы катастрофы. Мазутный апокалипсис только начинается. Если сейчас говорят о 14 тысяч тонн выбросов, то впоследствии речь может идти о 200 тысячах тонн. Не, ну это уже что-то. Да, если ну, российские власти... Это даже признали, не хотя так, ну, не сразу, но, но даже признали, то это ну, какой-то серьезный коллапс должен случиться. Ну вот признали, они признали, все, признали. Признали. Что вы еще от них хотите? Вы что, хотите, чтобы они еще что-то делали? Нет, нет, да ну нахрен, это же российские власти. Жители Анапы перечислили, что власти не делают для ликвидации экологической катастрофы в Черном море. В смысле, они что-то там не делают? А, а, вы хотите сказать, что они что-то еще и делают? Вы их ни с кем сейчас не перепутали? они все, что могли, сделали. Вони приперли вам цілого губернатора, який подивився на це все, як то знизав плечима, говорить, тю, блін, фігня якась. Що це вообще як то ні на що не похоже? Не вірю. Губернатор Краснодарского края сделал важное заявление. Мазут не должен был оказаться на пляжах. Губернатор Краснодарского края Вениамин Кондратьев сделал важное заявление по поводу катастрофы на Черном море. По его словам, мазут не должен был оказаться на пляжах. Это было дуже важное заявление, дуже важное, ну вот прям дуже важное, настолько важное, что ну, на него пришли все силы местных властей. Так что вы на что-то еще от них уже, пожалуйста, не рассчитывайте. Власти свою работу сделали. Точка. В Кремле не увидели причин вводить ЧАЭС из-за утечки мазута в Черном море. СК поручили найти виновных среди местных чиновников. Ну вот, а вы говорили, что они ничего там не делают. Ну зачем вы их вот так обрихуете? Они заняты с утра до вечера. Они перекидают ответственность одного на одного. Вот так перекидают, успокаивают общественность. Что ничего страшного на самом деле не произошло. Воно все время таким було. Да, ну а якщо, если, ну если, если якщо, то там і произошло. ну хорошо. Хочете, ми кого-то сейчас за це четвертуємо. Росія ну, больше нічим в таких случаях не занимается. Ну, вам легше від цього стане. Бастрекин поручил возбудить дело из-за нехватки спецтехники и невывоза отходов на месте разлива мазута в Анапе. Глава Следственного комитета Александр Бастрекин поручил возбудить уголовное дело о непринятии мер к ликвидации последствий при разливе мазута в Керченском проливе. О, вот это исконно русская реакция на проблему. Никто ничего не делает робит и делать не собирается. И их за это кто-то сейчас накажет. Все. А если что-то кому-то не нравится... Значит, берешь лопату в руки и идешь сам от это все убирать. Нашлись и такие. Мазут опять пришел, все по новой. По пляжу ходят люди в защитных костюмах. Разлив мазута после крушения танкера в Черном море привел к ужасающим последствиям. Справиться с ними пытаются спасатели и волонтеры, которые собирают мазут в мешки. Экологи считают, что работа организована недостаточно эффективно. Мазут опять пришел, все по новой. По пляжу ходят люди в защитных костюмах. Ведь участок берега вдоль Пионерского проспекта, который вчера волонтеры зачистили, сегодняшний шторм опять почти весь засыпал мазутом. Ну, вот такие нашлись, бач, такие какие-то волонтеры на каких власти еще так как-то презрительно подвелось, а кто-то там, слышь, по нашему пляжу бесплатно ходит. Ну ладно, пока не сезон, если вам это нравится. Занимайтесь, только нам, пожалуйста, мозги не компасируйте, Мы тут более важными делами заняты, и все. В субботу на пляже Витязева один трактор. 50 волонтеров, которые за свои деньги покупают пакеты, средства защиты, снимают жилье, чтобы ликвидировать последствия катастрофы. Почему мазут свозится в Холмскую на свалку для строительного мусора, где он стекает в реку или закапывается в 30 метрах от пляжа? Губернатор не справляется абсолютно. Мы сегодня были там, техники минимум, людей тоже. О, а вот мне нравится больше всего. Работают единицы, работают за свой счет. Да, а всі вони або сидять по інтернетам і гамнять їх за те, що вони там щось неправильно делают, або нормально так зарабатують на здачі житла. Ціни на яке, ну, учитель, з'явившийся спрос, різко пригнули вверх. Я, кстати говоря, я цих людей навіть не ругаю. Вони ж теж рускі. І вони добре знають, що якщо інші то десь щось делают, це, як правило, все досраки. Как рассказал источник ВЧК ОГПУ, мэр Анапы Василий Швец под видом утилизации собранного мазута решает главную задачу – хищение из бюджета денежных средств. Именно поэтому мешки с мазутом закапывают прямо на пляжах или бросают у населенных пунктов. А это изобретательно, слушай, ты набрать грязный песок в мешок и закопать этот мешок в песок. Ну или поехать подкинуть кому-то под Чисто русский бизнес. Потому честные волонтеры, они на такие питы не могли, они говорят, смотрите, как надо делать. Значить, забирають всю усюга десь мішки, мішки складають на одну велику кучу. А а що далі, шо що дальше, що говорять? А далі ми не знаємо. А, а далі воно саме кудись посте, надівається. В Анапе мешки с мазутом не вывезли с пляжа. Ночью во время шторма их смыло в море. В Анапе мешки с собранным мазутом закапывали в песок. Утром побережье покрывалось новым слоем нефтепродуктов. О, то так вы долго убирать будете. Я бы так даже сказал, бесконечно, пока не надо есть. ну, слушайте, смысл ее с места на место таскать, когда она все равно назад возвращается. Потому их власти оказалось даже умней. Вони на це забили одразу. ну, все ж ще, ще там щось трохи, воно ж ще хуже стане. Так же в своє час, сама Росія і з'явилася на болотах. Да, Спочатку туди хтось насрав, потім хтось другий, случайно вступив і пішов, от, знаєте, об траву по окресності ботинки витирати, розмазувати по всій території. І от кому от цього легше стало. А? Ну, а далі там процес вже став неконтролюючим. Отсюда мораль. Ну, Чорне море, воно, звісно, хороше море. Але знаєте, їміти його общем з русскими, це ну, все одно, що жити канализации. каналізації. Ну, і я боюсь колян, що рано чи поздно нам прийдеться з тобою нове копати. Ну, но копати будемо так. Значить, всю землю будемо в їхню сторону бросати, зрозумів? Вони да, нові землі люблять. Да, Отоки їх нахрен не, вот не закопаємо, воду туди пускати не можна, загадять. А потім ще й самі вспливуть. Бо вони якраз і є о тим, що не тоне. Ну и последний главный вопрос до того, кто Черное море черным назвал. На каркалах?